Дальше, то, о чем бы я еще хотела сакцентировать ваше внимание. Вот такие вот зубы. Опять-таки я всегда говорю, что если вы приходите с ребенком, это проблема у родителей у всех. Вы хотите быстренько, за один раз все сделать, пролечить и про эту про про проблему забыть и больше не приходить. Да, я прекрасно понимаю, что у каждого время работы, надо отпрашиваться и так далее. Но вас очень лучше, уделите своему вниманию э, для ребенка, для своего. Придите на лечение, проконсультируйтесь смотрите, можно восстановить эти зубы, не удалять. Точно так же Екатерина Ивановна говорила, что в практике своя она использует э, материал такой. Есть свинки вот цветные пломбы. То есть для детей в плане игры мы предлагаем выбор цвета этих пломб. То есть мы делаем психологически комфортным это э, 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 с лечением. Да? Но здесь уже кто как хочет. Кто там захотел цветные, кто захотел беленькие зубки. Но вот предыдущие два слайда, на вот этом вот слайде родители пришли после того, как в других клиниках им это удаление. Соответственно, они понимают, что в возрасте 3,5 лет удалить как передние зубы, так и боковые зубы – это не выход. Они, грубо говоря, уже тыкались и мыкались и по разным э, городам, потому что это инородные, в одном и втором случае, пациенты были. И, соответственно, уже просто искали стоматолога для себя, потому что понимали, что может все-таки действительно какой-то выход есть. И Отдельно я бы хотела остановиться на наркозе в стоматологии. Что это такое? Что такое седация? Потому что здесь опять-таки я абсолютно согласна с Екатериной Ивановной, то, что с одной стороны интернет это хорошо, вы можете получить информацию, но с другой стороны это достаточно большое зло, потому что вы как не профессионалы в данной области, вы не знаете на каких сайтах искать, какая информация правдивая, какая нет, поэтому вам, естественно, в этом разобраться сложно. Или же я, например, слышала другую ситуацию, когда в клинику да, вот пришли родители с маленьким, с ребеночком, в принципе, мы говорим, что где-то вот дошкольный возраст, ну, даже, может, я там чересчур сказала, но лет до трех, до трех половиной, как правило, мы рекомендуем лечение под наркозом, подразумевая под этом просто это но на, на, на самом деле это состояние глубокого сна. Наркоз ⁇ это тогда, когда применяются препараты, которые тормозят действие центральной нервной си системы. То есть пациент самостоятельно не дышит, у него не, не, не сохранены ни рефлексы, ничего. Седация это подразумевает, что ребенок даже есть определенные там стоматологические приемы во время такого мезотермии. Ребенок реагирует на ваши слова, реагирует на то, что вы делаете, он просто спит, он дышит самостоятельно, у него сохранены все функции, поэтому это а, неплохо что психологически вот так как вы там у, у мамы был один с вопросом да что вот для лечения всего лишь одного зуба но опять-таки к нам приезжают пациенты и длительность в наркозе у нас может быть и два и два с половиной не, это не лето? нет это опять-таки мы, мы говорим что наоборот к нам приезжают из других даже из городов у нас например у меня была Девочка трех лет, папа пришел сам и сказал, мы э, без седации, мы лечиться не будем, потому что у нее три операции на сердце. Если она она уже негативно э, реагирует и, и на докторов, и на все, поэтому когда ребенок наплачется, накричится, а потом нам необходимо что-то сделать, естественно, папа... Человек сознательный, он э, подошел к этому вопросу, все узнал и он пришел. И даже несмотря на то, что у ребенка было три операции на сердце, они пришли на, на, э, в клинику с лечением и просили, чтобы мы провели это лечение в седации. А? Поэтому смотрите, то есть седация это лечение зубов во сне.